Так, ну всем привет, Польза.нет и еще один день в Малайзии. Уже мы снимали на Pixel 9 подобные ролики. Это Realme 13 Pro Plus. После Pixel 9 был Realme GT 6 китайская версия. Там чуть-чуть другой сенсор, не как у Realme GT 6 глобальной версии. И если вы куда-то по какой-то причине решите полететь для того, чтобы что-то снимать, то Realme 13 Pro Plus это больше, конечно, наверное, про фото со всеми его рекламными телевиками, потому что лучше бы они сделали здесь 4К 60 FPS, но они сделали 4К 30 FPS. По большому счету процессор не отличается, а по железу это технически почти то же самое, что и прошлый Realme 12 Pro Plus, но это не важно. Почему? Потому что примерно вот так вы сможете снимать 4К 30 FPS. Как мне говорят, не дергай камерой, я и не дергаю. Она просто такая, не совсем плавная. И если ты будешь прогуливаться, то она будет примерно вот такой. Повторяюсь, для того, чтобы понять, насколько хорошо один или второй смартфон снимает X3, X6, необходимо в первую очередь посмотреть сравнение с остальными аппаратами. Второй момент. Призываю вас подписаться на этот канал X3, потому что здесь много подобного контента. И плюс есть еще обзоры одним кадром. Это уже потом, когда я рассказываю о девайсе, прямо на его основной модуль. Но хожу я в одних и тех же условиях. X2. Давайте посмотрим, как он будет переключать модули. И подпишитесь на телеграм-канал скидок, если хотите помочь проекту. И телеграм-канал взаимопомощи. Плюс в моей личной телеге будут еще фотографии с этих волшебных мест. Надеюсь, сарказм все поняли по поводу волшебных мест. Но главное не это. Главное то, что снимает он сейчас с рассеянным светом. Здесь как дымка. И начнем. Как говорится, понеслась. Опа, почти упал. Вот так сможете снимать, стараясь плавно снимать в 4К 30 FPS. С этого великолепного смартфона. Кружки вы уже можете посмотреть в моей личной телеге. Лучше себя не расстраивать и не смотреть, но если вы хотите это сделать, то дерзайте. В принципе, я, кстати, еще вставлю сюда 1080p 60 FPS съемку, но 95% того, что вы увидите, будет в 4К 30 FPS. Когда это будет 1080p 60 FPS, договариваемся с вами, что я вам об этом сообщу. И да, если что, я иду вот в эту радость. Ага, окна не открываются? Открываются, смотрите-ка. Ха-ха-ха. В лифте будете снимать себя примерно так. Кто-то не зашел. По идее, здесь выход прямо к метро. Сейчас увидим. Но я не уверен. Линк-бридж. Вот так вот прямо из дома вы можете пойти в метро. Вообще удобненько. Ты просто выходишь из дома и заходишь в метро. Вот так сможете снимать во время лютейшего дождя. Куала-Лумпур. Стараюсь все время разными путями идти, потому что на разные смартфоны обзоры. И чтобы не было скучно, вот такой вот интересный подход. Вообще это классно, когда ты идешь и можешь зайти в свое здание прямо из метро. Фронталка в лифте, кстати, была 1080p 30 FPS, но он может снимать 4К 30 FPS. И это неплохо. Хотя лучше бы основу могла снимать 4К 60 FPS. Так, вы просили поближе вот этот вот объект. X3, X6, X3, X1 по поводу плавности. Максимум X6 на видео, 4К 30 FPS. Вот такой вот вход в метро, такие автоматы. Там турникеты. Здесь же еду продают. Как я знаю, здесь просто выбираешь английский, дальше выбираешь ветку и дальше выбираешь станцию. Короче, просто выбираешь станцию
Вот там схема, либо через интернет. Выбираешь станцию, допустим, выбираешь количество билетов, потом закидываешь сюда наличку до 5, получается. Потом нажимаешь, что оплатить, потом получаешь жетончик. Вот по этому жетончику можно ехать и не выбрасывать его, главное. Матрица, вот туда с ним идешь. Как говорится, главное не выбрасывать, а то не выйдешь потом. Ну и главное понять, куда ехать теперь. В принципе, получается сюда. Вот, платформа 1, по идее, одна станция. И сколько это? 4? 120 рублей. Ёшки. Вот так выглядит платформа. Вот так выглядят электрички. Основа. Лучше в метро не снимать, как у нас. Но в целом вы увидели. Сейчас зайдем быстро. Я отключу. Central. Connecting station to MRT Sungai Buloh Kacang. Так, дальше перипетии просто спусков, подъемов. Здесь есть подземное, надземное метро, и главное чуть-чуть разобраться, и все. Не сложнее, чем в Москве. И не сложнее, чем в Токио точно, с его 2 сотнями метро. Но дорого. 120 рублей я заплатил за одну станцию. Здесь также нужно приложить эту штуку, чтобы выйти. Короче, я приехал не туда. Короче, все правильно, я приехал. Просто надо ее вот сюда закидывать внутрь, а не прикладывать. Ха-ха-ха. Да, вот такая вот тема. Нужно, оказывается, было закинуть. Вот это вот центральный универмаг. NU Центал. Бургер Кинги. ITM. Ну, одна станция 120 рублей. Это, блин, прям вообще, извините за мой французский, очень много. И еще немного фронталки. Я не знаю, такие жесткие кружки на этот смартфон видел, что мне кажется, что фронталка примерно так и снимает. Вы согласны? Вкусняхи. Все, кстати, по-простому, если умножать просто на 30. И потом вычитать 20%. В общем, на 30 умножайте, и будет ценник вам. То есть где-то 100 с лишним рублей. MNC Food, как вы думаете, это Marks & Spencer? L'Occitane, Барри. В общем, все как у всех. Uniqlo, Victoria's Secret, Swarovski, Луж. Все как у всех. Вот они, японские радости. Ну, кстати, прикольно, что здесь прям продаются. Но на 30, если умножаешь, как-то вообще не романтично становится. Дорого. Зато игрушка прикольная. Это большие, дорогие. Остальные тоже как-то недешево. Хотя всякие мягкие игрушки дороже, чем в Тае. Короче, обычно я покупаю кружки в Старбаксе, но здесь есть вот такие медвежонки. И медвежата имеют, к сожалению, рандомный цвет. Именно поэтому я купил 3 разных. И сейчас мучительную распаковку вы можете наблюдать на смарт. Одной рукой держу смартфон, другой рукой распаковываю медвежат. И как бы это ни было весело и печально, ногтей у меня нет. Поэтому все очень сложно. Но, как говорится, возможно. Было бы желание, а желание вам показать, что там внутри у меня есть. Надо было рвать, кстати, сразу упаковку. И тогда бы видно было, что за медвежонок. Так, один, я хотел розовый, один белый, но он тоже норм. Белый медвежонок. Раз. Один. Все 3 разных по заявлению продавца. Еще один белый, подстава. И еще один, если будет белый, это будет
100 из 100. А, и один зеленый. Я хотел розовый. Короче, надо было розовый и золотой, в итоге 3 вот этих цвета. Ну ладно, сейчас пытаюсь договориться еще на 2. И, в общем, я долго упрашивал, и в итоге и золотой, и розовый тоже у меня. То есть у меня теперь 5 медвежат. Ну что, пока шарахался в попытке купить медведей, вроде дождь закончился. Ха-ха-ха. Лень берет свое. Как это называется? Лень и страх – признак интеллекта. Да? Скольких я обрадовал из себя тоже этой фразой. Фонтанчик. Куда без фонтанов видео, да? Фонтаны наше все. Пусть даже маленькие. Так, ну я не зря предположил, что здесь есть какой-то проход. Вот есть проход, оказывается, под этими дорогами, хотя на Яндекс.Картах его нету. Ха-ха-ха. Надеюсь, что он не забаррикадирован к низу. Да, нет прохода. Гениально, я, конечно, предположил, но зря. Кратко, единственный способ там пройти было вот эта вот маленькая дорожка, и ввиду как здесь вводят еще и дождь, я решил не идти там. Поэтому меняем маршрут и едем сразу в эти 2 огромные башни. Хотя, опять же, я не говорил вам маршрут, это раз, а 2, учитывая, что это дело все снимает в 4К 30 FPS, я не думаю, что такая боль должна быть долгой. Пусть будет небольшой ролик, да? X3, X6. Так, это ЖД вокзал. Нужно искать метро. О, здесь даже книжный есть. О, Макдональдс с национальными флагами. 7-Eleven. И дальше идет Сюр. За 9 станций я заплатил уже за одну по 60 рублей. Вот так. Точнее, всего 9 станций, 60 рублей. А до этого одна станция была 120. Короче, я нагрелся, а меня еще и впустили. Мне теперь надо ехать по одной ветке до станции пересадки, потом пересесть, и потом ехать обратно. В общем, 2 пересадки теперь делать. Так что будьте аккуратны. Если вас пустили по магниту, это не значит, что вы еще пошли правильно. Зато вы увидите больше подсъема, да? С разных станций. Это я уже снимал депо. Дороги клевые, конечно, и развязок просто космос. Но с развязками черт ногу сломит. Вот еще одна станция. Короче, я начинаю вкуривать, как куда ползти. Ну, очуметь здесь катакомба. Туда-сюда, обратно. Зато можно всякого чего и всего наснимать по видео и по фото. Метро. Сейчас, кстати, почти 5. Немного людей. Вот еще из метро. Съемки. Ну, это центральная часть Куала-Лумпура. Тут, мне кажется, шикарно жить, конечно. Каждые 1,5 минуты новый поезд. Конечно, не вечно под луной, да? По внешнему виду. Прикольно, конечно, когда вот так все открыто, зелень и сразу эскалатор. Как говорится, один раз нагрелся с платформы и все, и 550 переходов. Это я все пытаюсь просто вот по идее 5 минут езды компенсировать. Зато прокачусь на монорельсе. Смотрите, X3 и X6. Шумы X6 лютые, X3 терпимо, X2 это так себе, и X1. И нет никого, потому что только что уехал поезд. Зато вы можете посмотреть немного ближе на эту башню, которая вечно строится. И рядом все строится. Рядом уже все частично покрылось плесенью, пока строилась башня. Телевик X3. X1. Очень круто выглядит посадки. Сегодня прям весь ролик из метро.
конечно, нагромождение стилей просто космос. Как правильно говорят фотографы, это интересно фотографировать, но здесь жить довольно тоже интересно, но по-другому. Такой вот модный парк прям посередине небоскреба. Рядом стройка, очень много небоскребов, прям бешеное количество. И ощущение, что они заполнены на процентов так 5, примерно как в Абу-Даби. Когда ты идешь вечером, у тебя вообще ничего не горит, то есть просто потемкинские деревни. Вот зато это заполнено на 100%. Стройки очень много. Рядом 3 штуки. Кстати, по поводу жилых домиков, они почти везде здесь такие. То есть не обязательно в центр ехать. Пожалуйста. Все плюс-минус одинаково. По всему городу. Но чем дальше от центра, тем больше вот таких зданий заброшенных. С пометкой Sale. X1. Много подобных. Ну все, наконец, выход. Непонятно куда, но точно выход. Теперь попытка дойти до этих 2 башен. Еще понять, где они, в какой стороне. Вот это вот прикольно сделано. Можно понаблюдать, как работает. Наконец-то выход. Улочки на японские похожи прям. Ну чего, технически мы добрались. Mission accomplished, вон они. Мы с вами победили. И как в Японии, первые бездомные рядом со стройками обычно. В центре их не видно. Но, как говорится, без морозов, конечно, не так и сложно здесь спать. Вот они, как говорится. А рядом парк. С небольшой стройкой в этом парке. Не, ну объективно реально круто все выглядит. И такая достопримечательность с парком, фонтаном. Но выглядит шикарно. X3, X6 шумы, X2, X1 и народ приходит сюда, чтобы фотографироваться, снимать видосики. Хотя, опять же, уже можно фон любой ставить, но одно дело фон, а другое дело ты реально пришел и сфоткался. То же самое на ультраширик. — 1080p 30 fps. Еще немного ультраширика. На него, когда переходишь, кстати, очень часто цвет меняется. Но сейчас вроде не меняется. Хотя шикарным телевик, по-моему, даже лучше, чем основа здесь. X6, X7 ультраширик. Так, вот там вот развлекалово для детей. Я туда не пойду, потому что особо во время дождей детей там тоже нет. Здесь развлекалово для взрослых, чтобы фоткаться на фоне воды. Ну и все, и следующая локация — фотки. В общем, народ весь сюда приходит, фотографирует и уходит. А те, кто бегают, их тихо ненавидят, что естественно. Так, ну все, вроде бы там есть смотровая площадка. И попробую через ТЦ пройти насквозь и пойти туда. Так, первые 2 открытия. Здесь на этом этаже платный туалет, а все остальные бесплатные. Притом здесь премиум этого платного туалета примерно такой же, как разбитый где-нибудь в Бангкоке, бесплатный. А также ТЦ можно пройти насквозь и выйти к башням. И вот это уже, как говорится, интереснее. Визит. Билеты. Круть.
выбираем башню. Допустим, вторая. Или первая лучше. Какая лучше? Где больше людей? Левая. Это, как говорится, лютейшая карма. Почему? Потому что сегодня понедельник, а в понедельник эта штука не работает. Ну, может, оно и к лучшему. В следующий раз поеду, если поеду, будет уже солнечно. Все бывает, так сказать. Зато можно парк посмотреть. И вот так примерно выглядит будущее с всякими крутыми башнями. Ага, это я из башен и вышел. Вау. Вот тут скайбриджи везде. С другой стороны, вот она, фронталка. Если вы будете снимать себя на фоне этих башен, это одно. А из башен снимать это то же самое, что из вот этой огромной телебашни. Такой же вид. Даже хуже, потому что вот этот вот Skywalk, он не так высоко. И я не пытаюсь оправдать, что я неудачник, это ширик. Обычный модуль. А то, что по большому счету вот оттуда, как я вижу, пол не стеклянный, а нет, стеклянный. Ну, может, и есть смысл интересно снимать, но в Киото башня повеселее была, потому что она была повыше. В целом, смотрите еще ролик на Realme GT6 китайской версии, если вам интересно, что, где и как снимать. Вот там башня, телебашня их 446 метров. Вот она веселая. 4К 30 FPS, вот так создается контент. Народ сюда приезжает, делают снимки. Самые креативные, кстати, вот мой товарищ Владимир фотографировался вот здесь, в неформатном состоянии, с бутылкой Кока-Колы, скорее всего, глубокой ночью. Вот отсюда фотка была бы шикарная. Ну и бонусом будет поход к ночному рынку. Наверное, все-таки так будет честно, хоть какая-нибудь еще локация. А вот завтра уже будет Нор 4 при поездке в пещеры обезьян. Характерные перекрестки, как и в Японии, как и в Сингапуре. Но они вот сохраняют ландшафт, если посмотреть. Хотя много где, в каких городах он сохраняется, но чаще все-таки стараются выровнять. А в этих городах нет. Ну и, наверное, это правильно. Так странно, в Таиланде нельзя вывозить дурианы, а здесь их продают. То есть смысл их не вывозить, если их здесь тоже продают. Матрица. И вот подобных недостроенных штуковин здесь навалом. И в центре тоже. Вот она, плюс, что нет зимы. Можно спать на улице, а минус, что плесень моментально уничтожает, а потом солнце еще уничтожает любые постройки. Они становятся довольно быстро внешне очень сильно ветхими. Еще одна прелесть сгоревшая. И хочу отметить, что здесь машинам все равно. То есть нужно следить за дорогой, так как они примерно как в Турции едут, и им не важно, кто там на дороге. И родные самокаты, где попало. Ощущаете? И снова чуть-чуть дальше от основной улицы, везде пешеходок немного. Хотя все равно больше, чем первый день. В плане немного людей пешеходов. Пешеходных дорог много как раз. Только в центре, получается, я не смог выйти с вокзала, потому что он со всех сторон огорожен автомобильными дорогами. И это, наверное, так и сделано специально, чтобы там собирают, получается, все железнодорожные станции в одном месте, чтобы у тебя не было вариантов уйти пешком. И я не устал заброшенки снимать, потому что вот я только вышел, и, ну, наверное, нету квадратных 100 метров, чтобы не было заброшенного небоскреба. То есть, прикиньте, ладно, там здания двухэтажные заброшенные, но такая вот штука заброшенная, это, конечно, что-то с чем-то в таких объемах. Наверное, в Китае примерно то же самое, надо доехать, посмотреть как раз, когда они строили очень много небоскребов, и в итоге их еще и приходилось взрывать, потому что это все было распушено просто для экономики и абсолютно бесполезно. Вот там что-то кто-то пытается строить.
и абсолютно бесполезно было с точки зрения практической. Здесь тоже интересно, какая наполняемость, потому что, я говорю, вечером вообще практически ничего не горит нигде, как и в Абу-Даби. Вот, сниму для вас монорельс. Вот в этом я весь день сегодня катался. X3, X1. И вот там ЖД-станция. X6, X3. И еще немного романтичных пейзажей. X3, конечно, вечером уже все не используешь. Не попользуешься. Как мне говорили, не дергай телефоном. То есть на штативе только снимать на все. Вот как снимает, так снимает. Не могу я ничего поделать, к сожалению. Ну, либо не снимать. Второй вариант. Наверное, рекламщики и представители Realme были бы счастливы просто, если бы я перестал снимать. Можно было рассказывать про волшебную камеру. Ну, как они любят. Про портретные телевики. Очень прикольно. В магазине база. Это мед. Это я приближаюсь к ночному рынку. Вполне возможно, я об этом пожалею. Надеюсь, что вы этот ролик... Ну, если вы видите этот ролик, значит, все хорошо кончилось. А так... Не скажу, что райончики внушают доверие. И полиция здесь первый раз. Я первый раз вижу полицию за 3 дня. Ага. Так. Аж 3 вида, смотрите, шаверма. Или это даже не шаверма. Фа-тайр. Очень много всего. И вот такие вот жилища. На фоне башен и небоскребов. Колоритно выглядит. Очень колоритно. Все выглядит очень цветастенько, но не безопасненько. Но цветастенько. Здесь как-то попроще, чем в прошлой улочке. Хотя, опять же, количество решеток предполагает не совсем позитивный настрой относительно соседей. Но не везде. Опять же. Не везде. Ну что, через терник к звездам, зато вот он рынок. Как и в Тае. С дурианом и остальными прелестями. Смеркалось. Вот так. Можете снимать ночью на него. Довольно неплохо. И вон еще одна достопримечательность виднеется в облаках. И еще немного заброшенных зданий. X3, X1. Вкусняхи. Нажав на 30. Очень круто, кстати, что здесь есть мусорки. Прям круто. В самых неожиданных местах и мусора хватает. Но вот я бы туда не бросил, даже учитывая, что мусор есть. А когда мусорка висит, спасибо им за это. И вот такие переходы тоже везде, где совсем критичные места, тоже удобно. И за это тоже спасибо. Хотя лифты не везде работают. Лифты. Но здесь уже не совсем безопасно одному ходить. Мужчине безопасно. Девушкам я бы советовал парами. Детям не советовал бы. Подрубили освещение. Уже приятней. Ну и здесь, конечно, бесконечная вереница маленьких зданий, которые for sale, X3. И это, я вам скажу, почти центр, потому что здесь как раз вот эти вот супербашни все находятся. Так, возможно, я даже уверен, что вас это дело уже бесит, но там тоже вот этот вот небоскреб заброшенный стоит. Я иду к тебе. Шпиль в облаках. Ну, круто же выглядит. Когда шпиль здания, ты такой выглядываешь в окно, у тебя облако. Прикольно. И до меня только дошло, смотрите, что здесь. Какая-то чуйка на полицейские здания, полис. Или их здесь много просто. Вот здесь мне не нравится тема, потому что я посмотрел на иностранцев, те посмотрели на индусов. И, в общем, я подумал, что здесь пешеходка, а здесь не пешеходка.
И идти не по пешеходке здесь, мягко скажем, некомфортно. В общем, надо было развернуться. Да. И вот там торговый центр. А там, получается, метро, скорее всего. Так, кратко, 4К 30 FPS. Здесь сделана дыра в заборе, наверное, туристами, для того, чтобы можно было пофоткать и видео поснимать. Внутрь я заползать не буду, хотя здесь многие заползали, скорее всего, чтобы фотографироваться. Но вот так все это дело будет выглядеть на фотографиях. Опять же, и учитывая вот это вот все, смысла особого нет, наверное. Но увидеть эти штуки прикольно. И реально увидеть, а не сгенерировать изображение, это чуть-чуть, ну это всегда будет другим. Вот такие решения с охлаждением. Ночь. Немного телевичка X3 с его великолепными шумами. Последний на сегодня выход из метро. Вот туда закидываем монеточку. У меня вообще такое ощущение, что я в индийском районе поселился. Но зато уже более-менее на третий день понятно где. Последние кадры улочек и камер. Да уж. Индийский магазин — это тема. Так, основа. 4К 60 FPS. 30 FPS. 60 здесь отсутствует FPS. Все, конец дня. Заканчивать пора обзор. Так, ну и резюмировать я бы хотел на камеру этого смартфона. Работает его флеш, то есть флеш-свет. И да, я знаю, что 4К 30 FPS здесь фактически без стабилизатора. И я знаю, что основной упор всех и обзорщиков, и маркетологов очень часто на фото, потому что он только фото и может, и только на телевик, потому что телевик его хоть чем-то от кого-то отличает. Но с другой стороны, в эти деньги вы можете взять много девайсов без стабилизации, ладно, которые будут плохо, не очень хорошо снимать, но в 4К 60 FPS. Вставлять примеры в 1080p 60 FPS это дичь в 2024 году, хотя я собирался это сделать, но я подумал, ну, существует бешеное количество девайсов, которые по 12-15 тысяч продаются, также снимают в 1080p 60 FPS. Зачем здесь 4К 30 FPS, если они не смотрибельны? Насколько они не смотрибельны, решать вам, насколько полезен данный обзор или нет, тоже решать вам. Завтра напишите, может быть, на Nord 4 я сделаю также обзор одним кадром. Из интересного у меня остался еще Xiaomi 14T Pro и, разумеется, яблочная продукция, что iPhone 16 Pro, что 16 Pro Max я бы хотел также прогнать днем в Малайзии. Если говорить про этот девайс, ну, ощущение, что у тебя смарт за 1015. То есть, кроме телевика, опять же, который выглядит прилично только на твоем экране, либо если я бы вам показывал и говорил, вот, посмотрите, как хорошо. По факту там ничего хорошего в этом телевике нет, потому что для видео толком использовать не сможешь. А фото, вы, главное, как говорится, правильное освещение, правильную фотографию выберите, правильного человека и все. То есть, мораль всех этих супер телевиков в смартфонах, у которых просто ничего не вытягивает, в том, чтобы показать вам постановочные фото и постановочные видео. Насколько комфортно вам за 30-ник брать этот смартфон, там за 27 и ехать с ним в отпуск для того, чтобы снимать на него на телевик, решайте сами. Будете ли вы снимать, если в 1080p 60 FPS, смысла менять нету. Вряд ли я еще даже 14 от Realme линейку буду тестировать подобным образом, потому что стабилизатор, конечно, нулевой. Напишите, может быть, вам интересно, но повторяюсь, когда ты платишь почти $300 за девайс, который не способен снимать, вот, пожалуйста, $320, $330 смартфон, он снимать более-менее может. Это GT6 китайской версии. Кстати, не китайская, они также продают, у него основной модуль вообще очень хороший. За что покупать 13 Pro, 13 Pro Plus, если они не супер дешевые, я не знаю. Вот опять же, предполагать, что вы портретный фотограф, у которого всего на руках $270 на то, чтобы купить смартфон, я не хочу. Потому что в этом случае вы, наверное, купили бы камеру.
так как постановочные фото и потом показывает человек, вот я тебя буду снимать на Realme, это удел только тех, кто Realme продает. Все остальные вряд ли будут это дело использовать. Это мой взгляд, это мой день в Маниле. Монтировать я также буду, как и на Realme GT6 на самом смартфоне. Можете написать мне потом в моей личной телеге, как долго монтировал и сколько файл занял по месту. И в InShort стандартно. Не реклама, можете любым монтажным программой пользоваться. Не забываем лайк поставить за труды, подписывайтесь на канал с колоколом, основной канал Польза.нет, на нем будет обзор полноценный, будет еще прожарка этого девайса и будет, разумеется, обзор одним кадром потом в стандартной для меня и для вас локации. Там больше сотни телефонов я гонял одинаково, но не в 1080p 60 fps, это удел 2021 года и их продавцов, чтобы то в 2021 уже 4К, по-моему, было нормально у кого-то. Но не у Realme, зато они, как говорится, красивые и подаются правильно. Если говорить про еще и железки, какие интересные айкушки, мне вроде бы друг Владимир купил уже линейку Redmi за космические деньги в Китае, так что скоро их будем жарить. Из интересного подписывайтесь еще на ТГ скидок, если хотите помочь каналу. Меня зовут Саня, Польза.нет. В конце месяца полечу еще куда-нибудь, наберу еще смартфонов, поснимаю вам подобное. Добра и удачи! И вот так можно будет снимать в окно. Так, Realme 13 Pro Plus, 4К 30 FPS, и это, конечно, небо и земля, когда, понятно, сейчас на него поснимаю, разумеется, вы на него увидите целый день ролика, на Pixel 9 был ролик, уже вы можете на Realme GT6 китайской версии ролик посмотреть, и хочу отметить особо, что я сейчас с двух рук стараюсь плавно снимать, поснимаю по максимуму, потому что на эту локацию я днем, может быть, буду возвращаться, может быть, нет, но очень сильно вряд ли, учитывая стоимость. Одному человеку выходит в 3000 рублей, но опять же сюда надо и добраться, и поесть что-то здесь, и в целом один раз есть смысл, два раза только в Токио я, наверное, буду заползать, потом еще не один раз, потому что все-таки, хотя высота и красота прям топ, но, наверное, может быть, Sony FX3 поеду днем, но не уверен. В общем, запоминайте, как это дело работает. Ультраширик тоже включу. Вы, скорее всего, уже видели день на этот фотоаппарат-камеру. Небо и земля между GT6 и им. Конечно, даже китайский лучше брать за 33 тысячи, чем этот за 27, потому что 4К 30 FPS. Съемка такая себе. Разумеется, я плавненько поснимаю, но для видео это все эти телевики. Ну, зачем вам телевик нужен, когда у вас основной модуль не ультра широкий, а ширик обычный. Может снимать только в 4К 30 FPS, а в 4К 60 FPS не может. Вот так вы сможете снимать. Такие здесь две капсулы. Поподробнее можете посмотреть про эти покатушки в ролике про Realme GT6 китайской версии, тот же BBK. Ну а здесь только в 4К 30 FPS. Туда заходишь, фотографируешься и уходишь. Вот так примерно это выглядит. Намного круче в Бангкоке, просто на площадку прозрачную заходишь, или в Японии, в Токио, в Киото много прозрачных кубов, которые ты просто вниз берешь и фотографируешь. Но здесь зато высота прям вау. X3, X6. Ночью абсолютно бесполезно. Днем-то не особо полезно. Фотографии, исходники в моей личной телеге. И видеосъемка, фронталка, максимум X08. Роллинг шаттер, конечно. У задних предметов, смотрите, по башне X1. Но можно, в принципе, снимать как-то что-то. И 4К 30 FPS под Тай продается и в Малайзии, только цена в 3 раза дороже, то есть примерно рублей 400. Вот перед выходом подкрепимся. Зато вы увидите сразу и фудблогинг. Если брать X3, то вот так, X6 так, то есть телевичок на видео, если с двух рук держать, работает очень даже прилично. Так, как говорится, доработался, поэтому придется идти вот такую великолепную погоду. Здесь она стандартная всю неделю. Так, как говорится, доработался, поэтому придется идти вот такую великолепную погоду.
Но здесь она стандартная всю неделю.